Называется Фэйлун, летящий дракон. Комплекс предназначен для проработки ног, подготавливая их к продольным поперечным шпагатам. Ну, сами по себе шпагаты — это вещь такая как бы далекая для большинства, поэтому мы сейчас не будем форсировать события. А вот этот комплекс, сейчас мы его сделаем чуть более, так сказать, внимательно, потому что он относится к начальной программе растяжек и, кроме всего прочего, кроме ног, прорабатывает еще и корпус и руки. То есть достаточно хорошо, как бы целостно растягивает все тело. И если кто знает сейчас, умеет, скажем так, эти вещи все делать, больше внимания, ну, я имею в виду, знает фэйлуны, больше внимания обращайте вот на тонкости, потому что по ходу я буду еще так добавлять тонкости. Те, кто первый раз делают фэйлуны, пробуйте хотя бы геометрию сначала достичь. Ну, правильно, как бы более-менее понимать, куда чего поворачивать и наклонять и так далее. Вот эти вот методы, о которых мы вчера говорили, 9 методов шевеления, раскачивания, да, переводить внимание, дыхание, мы их можем тоже добавлять прямо в процессе, но если вы в чем-то сомневаетесь, как бы можно или нельзя, да, делать какие-то действия, лучше спрашивайте, потому что сейчас давайте в таком режиме диалога, чтобы у нас прошло сейчас занятие, потому что некоторые движения будут помогать расслабить суставы, а некоторые могут наоборот напрячь, такое тоже бывает. Так, сейчас мы начинаем сразу с положения первого фэйлун. Это 3 комплекса. 3 комплекса подряд, которые выполняются. Первый 5 движений, второй 3 движения и третий 5 движений. Первый растягивает ногу, подготавливает для продольного шпагата, впереди передняя нога. Исходное положение. Нога подбирается. Одна нога подбирается согнутым коленом так, чтобы стопа лежала в районе паха. Вторая вытягивается просто прямо вперед. С какой ноги вы сейчас начнете, не принципиально, но я сейчас начинаю с левой, и буду, если какие-то комментарии будут, я буду сейчас с левую сторону комментировать. Ну, в смысле, буду говорить там левая, правая, да, если что. То есть, если вы делаете сейчас с правой ноги, просто зеркально воспринимаете. Так, начинаем с того, что выравниваем корпус, поворачиваемся в сторону выпрямленной ноги. Поворот, если не получается сделать легко с помощью мышц спины, можно себе помочь для поворота использовать руки. То есть поставить их на землю и развернуться, небольшую ротацию корпуса, так чтобы, ну, скажем так, чтобы нос был направлен на стопу. Потому что центральная линия, кстати, у китайцев в традиции часто, они говорили не о центральной линии, а о линии носа даже. То есть это гораздо понятнее, гораздо прагматичнее. То есть мы нос направили на стопу. Корпус вертикальный. Если где-то уже на этой стадии вы чувствуете, что-то болит, что-то где-то там клинит, начинаете микродвижение, то есть шевеление, проще говоря. То есть вы начинаете чуть-чуть шевелиться, так, чтобы отпустило вот то, что зажато. Если ничего не зажато, переходим сразу к первой форме первого фэйлуна. Сама форма. Правая рука на правом колене отталкивает колено назад, а плечо идет в перекрест, правое плечо к левому колену. Левая ладонь захватывает стопу за внешнее ребро и притягивает немножечко носок на себя. При этом корпус мы сейчас не горбим, а тянемся как раз мысленно, пытаемся укусить себя за пальцы ног, что физически, понятно, невозможно, но направление сразу вам задает то, которое надо. Если в этом положении вы чувствуете, опять же, какие-то неприятные ощущения, тоже напоминаю, что можно пошевелиться, можно немножечко помассировать какие-то части, если где-то сильно прям заклинило, да, то есть можно дополнительно вот эти методы, о которых мы вчера говорили, здесь встраивать. Если все хорошо, то просто расслабленно продолжаете такое медленное удлинение, как бы вытягивание спины. То есть здесь вот при всем при том, что растяжка все-таки вроде как бы на ноги направлена, ну, данный комплекс, все равно мы начинаем с того, что спину должно отпустить, чтобы спина сначала вытянулась. Выдерживать каждое положение мы будем где-то примерно около минуты. Напоминаю, 30 секунд начинается более-менее какой-то эффект. Минута-полторы достигает оптимума, иногда до 2 минут можно делать. 3 минуты это в принципе рекомендованный максимум. Больше делать можно, но уже эффективность будет не такая высокая.
Иногда Да, перекашивает. Если он Да, перекашивает, за счет чего это достигает? если перекашивает, значит ничего с этим делать не надо, ждем, когда перестанет перекашивать. Ну, в идеале, да, вот и все, обе ягодицы на полу. А в руке тоже натяжение, да? В левой. Рука притягивает, да, она тянет, просто к себе притягивает. За счет того, что локоть сгибается больше, и мы тянем таким образом. А плечо как раз к колену, перекрест. То есть не отводим его назад, а наоборот закрываем. Вторая форма. Захватываем обеими руками стопу вытянутой ноги и опускаемся вниз головой к колену. Движение начинается снизу, то есть не горбимся, а наоборот. Сначала запускаем нижние ребра, потом дальше грудную клетку. В идеале стараемся опуститься на ногу подбородком. Если не получается подбородком, то носом. Не получается носом, то лбом. То есть очередность именно такая. Полный вариант, когда подбородок лежит. Поднимаем корпус, отталкивая его вверх с помощью рук. И с ладошками поднимаемся. Выравниваем корпус до вертикали. И поворачиваемся так, чтобы левое плечо было направлено внутрь относительно левой ноги. Разворачиваем с помощью рук, также помогаем себе руками, с ротацией корпуса. Ну, проще говоря, поворачиваемся в сторону согнутого колена. После чего более облегченный вариант рычага, когда мы выталкиваем руку вперед. Мы вчера делали подобное действие, здесь практически все идентично. То есть мы выталкиваем руку вперед, тогда больше можно скрутить корпус. Если легко идет, можно сразу разместить под голенью согнутой ноги. Облегченный вариант, соответственно, вот такой. Вторая рука раскрывает межреберные промежутки, мы ее вытягиваем вот так. Да. И начинаем опускаться так, чтобы плечо легло на колено или чуть-чуть даже внутрь этого колена. А сами пытаемся захватить себя за носок вытянутой ноги. По возможности смотрим как можно больше в небо. Если все получилось хорошо, развернулись уже, улеглись, можно руку расположить уже в полный вариант под голень. Левая ладонь под правой голенью. Все было хорошо. Нет? Я когда-то мог вот так. Сразу все заулыбались. Просто гибли наклонились. Опять же с помощью рук отталкиваемся ладошками, выравниваем корпус. Спину стараемся вообще как можно меньше при этом использовать. Теперь разворачиваемся, сдержать небо к выпрямленной ноге. Для этого мы формируем замок, обратный замок кистями. До горизонта поднимаем руки и поворачиваемся, скручивая корпус так, чтобы развернуть линию носа на стопу. И после чего вытягиваем руки вверх в положении держать небо. Вот если сейчас у кого-то проблемы конкретно с руками, вы чувствуете в плечах слишком сильно тянет, давит, что-то не пускает, вот здесь можно совершать как раз такие малоамплитудные вращения руками. Вот такие вот вытягивания с небольшими кружочками кистями. Цигун этого делать нельзя, когда мы делаем цигун держать небо, там нужно держать их неподвижно, а вот здесь как раз такие микродвижения вполне допустимы. Наоборот, помогут вам быстрее расслабиться.
Разрываем замок, разводим руки в стороны, опускаем плавно. Пятая форма в первом фейлуне — это расслабление корпуса. Причем мы стараемся, формируем сначала вот такое положение кистями и стараемся опуститься переносицей на место соединения больших пальцев. Это полный вариант. Вот посмотрите, как это выглядит. То есть мы располагаем руки между ногами, опускаемся, опять же, расслабленно. Здесь не нужно сейчас натягивать спину, но все равно не горбясь. С выпрямленной спиной, без напряжения опускаемся так, чтобы переносица легла на большие пальцы. У кого не получится, сейчас скажу, что делать. То есть полный вариант вот так выглядит. Причем в конечной фазе, это всех будет касаться, тех, кто будет делать более облегченный, мы ничего дополнительно не натягиваем, а наоборот представляем, что мы как вода просто течем. Вот здесь нужно убрать вообще любые тонусы в мышцах, просто растечься. Значит, у кого не получится полный вариант с полным наклоном, формирует подставку из рук. Варианты такие. Положить вот так, руки чуть выше будет, вот так чуть выше, вот так еще выше. Вот такой вариант возможен. То есть что-то подставляем. Здесь важно, чтобы корпус не висел, да, чтобы была какая-то опора. В принципе, опору вы можете выбрать даже какую-то свою. Вот, да, вот, кстати, вот Платон вот так сделал, можно так делать, пожалуйста. То есть любая удобная для вас опора. Чем ниже, разумеется, сможете опустить корпус, тем лучше. То есть в идеале, я же говорю, что положить ладошки и переноситься на большие пальцы. Поднимаемся вверх, отталкивая себя руками. И меняем положение на симметричное. То есть работать сейчас будем с другой ногой. Меняем положение, просто переползаем в симметричное положение на другую ногу. Где-то остаточное напряжение, где-то что-то там спазмировалось, не дай бог. Разминаем тут же. То есть меняем ноги, и можно что-нибудь параллельно себе размять. Первое положение. Одна рука отталкивает колено, плечо в перекрест с коленом выпрямленной ноги. Кусаем себя за пальцы стопы. Спина выровнена, вытягивает длину. Стараемся не горбиться. Напоминаю, что можно совершать микродвижения, такие своеобразные шевеления. Если чувствуете, что вам они помогают, обязательно их используйте. Переходим к второму положению. Захватываем двумя руками стопу. Опускаемся вниз. В идеале опускаем подбородок на ногу.
Поднимаем себя с помощью рук. Выравниваем корпус. Переходим к повороту. Направляем правое плечо к правому колену немножко вовнутрь. Руками себе помогаем, создавая ротацию корпуса. Вытягиваем одну руку так, чтобы она создавала дополнительное скручивание. И, соответственно, левой рукой растягиваем межреберные промежутки. И в этом же растягивании опускаемся плавненько, не спеша опускаемся на выпрямленную ногу. И в полном варианте размещаем правую ладонь под левой голенью. Переходим к положению держать небо. Формируем замок кистей обратный. Поворачиваемся к выпрямленной ноге и поднимаем руки перпендикулярно земле. В спине должно быть все время ощущение, что она немножечко удлиняется. То есть вы руки не просто держите, как будто какой-то вес держите, а наоборот чуть-чуть вытягиваете руки к небу. Маленькое такое, но все равно вытягивание должно быть постоянно. Ощущение вытягивания, такое намерение удлинить руки и спину. Самое интересное, конечно, в спине здесь происходит. Улыбайтесь, вас снимает скрытая камера. Еще улыбаться. Что еще себе? Опускаем руки, разводя их через стороны. И переходим к положению номер 5, в котором мы отдыхаем. Растекаемся как вода. Подставочка руками, напоминаю. Подбираете для себя наиболее приемлемую. И отдыхаем. Поднимаем корпус, отталкиваясь руками. Переходим к второму кругу фэйлун, который прорабатывает ноги, подготавливая к поперечным шпагатам. Меняем положение, сгибаем правое колено. Левую стопу выпрямляем левую ногу, стопу ставим на внутреннее ребро. Вот таким образом. Поддерживаем себя сначала руками, опираясь о землю.
Корпус по возможности стараемся расположить вертикально. То есть не валимся, а наоборот немножечко вытягиваемся. Вытягиваемся на высоту своей руки, по идее, Да, да, конечно. Не больше. Я имею в виду, что вот так не валимся, вот так не валимся. То есть колено стараемся поменьше валиться, согнутому колену. Наоборот, стараемся выровняться. У кого получилось вот такой вариант, опираемся о ноги и поднимаем себя еще выше. Вот так. Мы как бы сидим на пятке так? Ну, мы вообще висим. У меня пятка никак не помогает. Она перед, перед. Она спереди, да. Смотрите, пяточка, то есть голень немножечко, чуть-чуть как бы спереди выдвинута. Пятка должна быть перед, ну скажем, перед низом живота, но при этом никак вам не мешать, как минимум. Как ситхасана. Как ситхасана. Не знаю, как там. Вот это, собственно, положение, именно вот это положение отдельно взятое называется фэйлун, летящий дракон. Вот этот вот дракон такой летит. А вот это еще больше. Задняя нога должна лежать или быть вытянута, или вот... Ну, смотрите. У кого не получается вот такая поддержка, просто опираемся на землю. А опоры тоже, кстати, могут быть разные. Есть варианты, например, не обязательно опираться на ладони. Можно на кулачке опереться, тогда будет чуть выше и, может быть, будет легче. Вот вариант на кулаках иногда бывает более удобен. Можно так вытянуться. А колено вниз, да? Колено выпрямлено. В том-то и дело. То есть фактически вот сейчас у вас левая нога, это как бы половина поперечного шпагата. Ну, к нему как бы стремиться, скажем так. То есть мы нагружаем воздух. Мы ничего не нагружаем, мы вытягиваем ногу, вытягиваем. Нагружаем, это уже как-то больше ассоциируется с напряжением. А мы наоборот расслабляемся и вытягиваемся. Легко и непринужденно. Можно шевелиться, то есть если чувствуете напряжение где-то, начинаете шевелиться. Вот такие движения, например. Тогда отвлекает внимание от того, что происходит с ногами. Пробуем, не пойдет, значит, ну хотя бы там секунд 10 в нем продержимся. Потому что он будет гораздо тяжелее, нужно в этом всем еще держать небо. Пробуем. У вас таз лежит на коврике? Висит. Висит? Да. Ну, почти он у меня просто дотягивается, почти лежит, но еще не лежит. А зачем тогда напрягать ноги, чтобы висеть? Такой вариант половинчатый возможен? Да. Мы же говорили, не можешь целиком, делай половину, не можешь половину, делай четверть. Можно так попробовать понатягиваться, да. Можно наоборот как-то. Подбирайте для себя удобные положения. Так, хорошо, понял уже все. Через стороны опускаем ручки. И вот как в пятое положение первого фэйлуна, здесь аналогично. Перпендикулярно линии выпрямленной ноги опускаемся вперед. Тоже можно формировать вот это положение, которое я вначале показал, либо какие-то подставки из рук, которые вы тоже для себя подберете. А таз по-прежнему висит? Да. Висит, да? Расслабляем все тело, стекаем. Сейчас ничего вообще не пытаемся особенно тщательно держать, просто как вода течем и отдыхаем. Сталкиваясь руками. Меняем положение ноги на другое. То есть второй фэйлун это всего три положения. Если что-то где-то болит, массируем, например, то все то же самое. Начинаем с опоры на землю, выравниваем корпус. Можно опираться на ладони, можно опираться на кулаки. Корпус стараемся держать вертикально, не валимся. Постепенно отпускать должно именно внутри тазобедренных суставов. Как бы
отпускать ногу именно туда, выталкивать ее в длину. У кого получилось, переходим на опору на ноги. Вероника, попробуй стопу чуть-чуть вперед сдвинуть. Мне кажется, это немножко тебе мешает просто. Ага. Я туда еще не иду. Да? Не иду. А, ну хорошо. Куда ты сел? Куда ты сел? Три единицы, напоминаю, это примерно как при жестком массаже. Никакой резкой, простреливающей боли точно не должно быть. То есть тянет, да, такое ощущение может быть немножко даже болезненное, именно неприятное, но в принципе терпимое, и даже ощущение может вызывать удовольствие от того, что чуть-чуть оно как бы вот высвобождает что-то из вас. Вот напряжение, которое внутри было, оно уходит вместе с этими болевыми ощущениями. Второе положение — держать небо. И расслабленно наклоняемся вперед. Корпус перпендикулярно линии вытянутой ноги. Поднимаем корпус, отталкиваясь ладонями. И меняем ногу, которую мы сгибаем. Третий фэйлун — это продольный шпагат, задняя нога. То есть она теперь работает. Вытягиваем заднюю ножку. Вот такое положение исходное. Опять же опираемся на землю. Поворачиваем корпус к согнутому колену. По возможности корпус вертикальный, настолько, насколько это возможно. Задняя нога, да, подъем стараемся опустить. Опора опять же может быть на ладони, может быть на кулаки. Так бывает легче выдержать вертикальное положение корпуса. Макушечку к небу тянем. А нога, которая согнута, она на какой поверхности лежит? Ну как, на какой? Голень лежит и бедро лежит. На внешней. На внешней, да. То есть не на боковой, не на внешней, да? Володя, она должна прямо смотреть или чуть-чуть с Или на разворотом? боковой. В идеале колено мы выводим на центральную линию. Правое колено на центральной линии. То есть фактически при взгляде сверху у меня два бедра должны быть формировать одну линию. Вы стремитесь ягодицей сесть на... Ну да, да. Но это как будто бы продольный шпагат, но только передняя нога согнута. Более интенсивное вытягивание можно создать, опираясь уже прямо о колено. Еще больше себя вытолкнуть вверх. Двумя ладошками просто опираемся и выталкиваем. Переходим ко второй форме третьего фэйлуна. Располагаем правую ладонь перед правой голенью.
Поворачиваем корпус немножечко так, чтобы сейчас дотянуться до левой ноги, когда мы ее согнем в колени. Значит, последовательность такая, смотрите. Сначала мы сгибаем коленом так, как оно получается, чтобы между голенью левой ноги и бедром было 90 градусов. После чего дотягиваемся ладошкой так, чтобы можно создать было рычаг, поворачивать эту ногу в сторону, ну, вовнутрь, скажем так, да? Вот так. То есть мы ее сейчас на самом деле пытаемся как бы к земле положить, туда. Вот, Вануджан клал на землю, я пока не могу. Вот в этом положении остаемся, удерживая ногу, можно чуть-чуть ею покачивать. Не сильно, не амплитудно, а именно чуть-чуть. Правая рука остается изнутри правой ноги. Корпус по возможности вертикальный. Сергей, не дергай. Не дай бог что-то со связками. Никаких рывковых движений на растяжках. Но если может лежать, то лежит. Если нет, то висит. Стопа параллельно земле сейчас. То есть не натягивайте ее никуда. И вы изнутри толкаете. Вот ладошка. Не за носок не хватайте. Переходим к следующей форме. Больше сгибаем колено. И скользим так, чтобы локтевой сгиб сейчас прошел по стопе. Вот это положение. Пробуем. Хорошо, к следующему положению переходим. Два возможных варианта. Облегченный вариант, если совсем тяжело идет, захватываете вот так и как-то притягиваете. Насколько получается. Полный вариант. Пальцы, ладони и пальцы ног смотрят в одну сторону. Практически пальцы тыкаются в подмышку. Выбираем либо облегченный, в полном варианте пальцы ладони и пальцы стопы смотрят в одну сторону. Максимально интенсивно растягивается бедро. Плавненько отпускаем ногу, рукой прямо ее кладем, чтобы она сейчас не рванула ничего в ней. Выходим в положение, как самое было первое положение третьего фейлуна. И теперь ложимся грудью на согнутую ногу. Расслабляемся. Руки опять же подставляем под то, как до этого делали. Опору создаем. Поднимаем себя с помощью рук. Меняем положение с другой ногой симметричное. И выполняем третий фейлун на вторую ногу. Что-то где-то заклинило, размассируйте, напоминаю, все то же самое. Первое положение. Опираемся о землю, выталкиваем корпус до вертикали.
У кого получилось, переходим к опоре о бедро в районе колена, руками отталкиваемся. Макушечку тянем к небу. Напоминаю, сначала сгибаем колено, потом тянемся туда рукой. Угу. Проворачиваем бедро вовнутрь. Ну, пони, фактически здесь скручивание против шелковой нити, если в терминах тайцзи говорить. Левая рука внутри, относительно левой голени. Здесь важно, чтобы угол между голенью и бедром прорабатываемой ноги был близок к 90 градусам. Стопу сейчас ничего не делайте, вот этого всего, там каких-то движений в стопе не надо, просто вот как она естественно расположилась, так и должно быть. Ну, условно говоря, между стопой и голенью примерно 90 градусов, ну, как по жизни нормально и бывает. А бедро максимально лежит на полу, да? Ну, по возможности, да. Чтобы стопа разместилась в локтевом сгибе. А ладошку тянемся к бедру. Корпус также по возможности вертикальный. Микроповороты делать. Если тяжело, лучше отвлекайте внимание как раз вот на эти дополнительные движения. Угу. И переходим к следующему положению. Притягиваем максимально. Так, чтобы в идеале пальцы ладони и пальцы стопы смотрели в одну сторону. Если не получается, берете себе более облегченный вариант. Стянемся пальчиками стопы в подмышку. Ближайшие. Выпрямляем ногу и ложимся в позу отдыха. Корпус на колено согнутой ноги. На колено, на бедро. Проверяем, чтобы ничего остаточных никаких не было, неприятных ощущений. Размассируем себя. Комплекс Фэйлун на этом заканчивается. Так что приходим в норму. Ну, то есть где-то у нас вот на эти мышцы. В первую очередь тянем то, что не пускает, то, что не дает выполнить форму. То есть смысл именно такой. То есть чувствуешь, что там где-то большие мышцы, они явно скованы, начинаешь их растягивать. Не там, где больно, а именно там, где вот по ощущениям просто вот каменные какие-то места такие зажаты. И с ними работаем. То есть каждое упражнение, оно не на конкретную мышцу, а... Конечно, конечно. У нас нет упражнений на конкретные мышцы. Мы вообще прорабатываем целые комплексы. Если болит колено.
И что? Ну что? Нужно... Если болит колено, надо узнать причину. Может быть, там вообще артроз какой-нибудь. Нет, во время растяжки. Если во время растяжки болит колено, скорее всего, это связки тогда. Чаще всего вообще связки, они довольно слабенькие, в том смысле, что они на растяжение не очень хорошо поддаются. И, в принципе, они не должны растягиваться в норме. Связки растягивать не полезно. Вчера мы об этом говорили. То есть совсем-совсем ограничено, мы чуть-чуть, там буквально на уровне миллиметров можем с ними какие-то манипуляции проводить, но тянуть по-настоящему их нельзя. Это говорит о том, что рычаг нужно подобрать другой. То есть, скорее всего, просто большие мышцы тянут сухожилия и связки, и в тех местах как раз возникает боль. То есть нужно перегруппировать как бы вот упражнения, немножечко рычаги, поиграться с рычагами, возможно. Вот углы какие-то, может быть, чуть-чуть. Может быть, что-то себе облегчить. То есть, например, смотрите, вот первый фейлун. Вот вы сели как-то, да, например, сели в это положение, чувствуете там боль, да, под коленом или в колене, где конкретнее? Ну, допустим, да, вот самое распространенное, то, что я слышал, под коленном сгибе возникает боль. Какие варианты есть? Первый вариант. Хватаем не здесь, хватаем здесь. Уменьшаем рычаг, банально. Уменьшается рычаг, раз. Второй вариант. Сгибаем колено. Просто на весу его держать не очень, поэтому берем предмет, подушечку какую-нибудь, что-нибудь мягенькое желательно. Ну, кстати, вариант бутылки, кажется, тоже неплох. Я не пробовал раньше, но это, оказывается, нормально. Согнутое колено, соответственно, меньше дает уже тягу именно по этим. Здесь все хорошо, тут все растягивается. А вот по связкам уже не такой сильный рывок будет. Вот вы сели точно так же, пожалуйста. Второй вариант. Третий вариант. Вы вроде бы сели как-то вот так и чувствуете, постепенно наращивается боль, начинаете шевелиться. Так может случиться, что то, что тянуло как раз эти связки, оно немножко отпустит и станет все хорошо. Ну, то есть вот как бы первое, что навскидку приходит в голову. Можно попробовать что-то еще. Смысл именно такой, что нам задача не выполнить прям вот красиво, сесть и вот так вот сидеть с умным видом. Нам задача растянуть, вот, допустим, заднюю поверхность бедра. Как вы этого достигнете? Форма вам известна. Как конкретно вы этого достигнете, это уже второй вопрос. То есть имеется в виду, что все вот эти тонкости, кто-то говорит, допустим, а у меня там стопа чуть поворачивается, а у меня вот так, а у меня вот так. Главное, что не то, что она поворачивается, а то, что происходит дальше с ногой. Если вам при этом растягиваться легче, так и делайте. Вот логика такая, понимаете? То есть форма в общем должна быть правильная, но вот эти нюансы какие-то, что-то, допустим, вы делаете сильно правильную форму. Допустим, вот я говорил, там плечо идет к колену. Вы сели вот так вот, и вас там заклинило вообще. Может быть, правильно будет для вас конкретно, наоборот, не закрывать колено с плечом, а чуть-чуть отвести его назад, добиться более легкого вытягивания, а потом, там, через месяц, допустим, уже начинать движение вот в эту сторону. Вообще растяжка требует достаточно гибкого подхода, такого индивидуального, можно сказать. То есть у каждого человека вообще есть какие-то анатомические особенности. И именно из-за этих анатомических особенностей приходится более тщательно подбирать вот эти тонкие моменты. Конечно, хорошо, когда есть учитель, инструктор, который может просто подсказать по ходу. Но нет, значит, все равно как-то вот на основе общих принципов вы должны сами себе подбирать удобные варианты. То есть нужно тянуться не так, что вот максимально я сделал движение красиво, правильно, а там, где сложнее всего идет растяжка, там расслаблять. Ну да. Так? Нет, логика здесь вот в чем, что расслаблять нужно не там, где сложнее всего идет, а там, где сковано. Вот это можно пальцами прям потыкать. Это бывает прям на уровне ощущений, да. Но может быть человек просто вот он внутренним своим там проприоцепторикой, внутренним чувствованием чувствует, ага, там где-то у него явно, ну просто вот более жестко, чем обычно. К тому же, если вы растягиваетесь регулярно, вы замечаете, что вот эти места, когда отпускает, вам прям явно становится от этого хорошо. Прям вот эмоциональный, может быть, подъем, там иногда бывает, вау, такой, растягивался, и чувство такого хорошего прихода идет. Это говорит о том, что были какие-то спазмы, но нервы там, возможно, тоже это все третировало нервную систему, вы это отпустили, вам стало хорошо. Ну, собственно, многие люди йогой, например, занимаются, я думаю, что большинство, наверное, только из-за этого кайфа. Для чего там еще надо, я не знаю. Ну, там какие-то мистические вещи, но это уже мы об этом говорить не будем. Для нас эти растяжки нужны не для того, чтобы стать супер красивыми, супер гибкими и так далее. Мы вчера об этом говорили. Нам нужны растяжки для того, чтобы увеличить объем движения, возможного движения, причем движения, которое необходимо нам для выполнения других упражнений, то есть в первую очередь для выполнения одиночных форм, в первую очередь. Чтобы были бедра разработаны, ну, чтобы не было таких вещей, когда вы делаете форму, например, все хорошо, в каком-то месте у вас форма крючится просто потому, что вас не пускает. Вот такого быть, конечно, не должно в идеале.
Еще вопросы? Касательно положения согнутой ноги в третьем столоне, мы сидим как бы пахом на... Нет, пятке, нет, нет, не или пахом, нет, смещаем нет, его вперед нет. с собой и с пахом? Ну, я сейчас попробую сделать как бы близко к идеалу, а там уже вы смотрите сами. Так, смотрим. Так, И вы стремитесь, и теперь вот так. Да. вот если в этом положении возникает дискомфорт в колене, В этом, в этом согнутом, да. что-то мягкое подложить раз. Нет, на внутренняя связка. Возможно, это говорит о том, что не надо так сильно тянуться. То есть, возможно, что можно как-нибудь поиграться вот здесь. Именно за счет момента скручивания. Да, это вот опять же, возможно, если внутренняя часть, это коллатеральные связки, они вообще очень мерзкие в плане, то есть как бы если их травмировать, потом годы оно потом восстанавливается. Поэтому выбираем более мягкий вариант однозначно. Да, рвать себя не надо, да. У меня просто там разработано, я могу себе позволить полный вариант, да, сделать. А если нет, то никаких там не должно быть. Особенно то, что я говорю, именно в связках, это последнее дело, если там будет что-то болеть. Если болит большая мышца, как бы понятно, ее тянет, ну и ладно. С ней особо что-то такого плохого вряд ли случится. А вот со связками, да, с связками может быть. В идеале вообще вот эта нога, вот, например, когда я полностью расслаблюсь, Вероника, смотри, я же тебя говорю. Если я полностью расслаблюсь сейчас, вот, допустим, поделаю так тщательно, но я когда объясняю, все-таки немножко отвлекаюсь, полноценно расслабляться не получается. У меня вот эта нога вообще перестает что-то чувствовать. То есть меня вот здесь вот, да, тянет, а тут уже все, как бы, тут она просто лежит. Согнутой ноги сидите на... Ну вот сейчас, да, все. Понятно. А нога лежит... То есть тянет вот здесь только. Там, где и должно, в общем-то, тянуть. Ну да. Передняя поверхность бедра. А мы когда макушку вытягиваем наверх, у нас одновременно еще мышцы спины расслабляются? Ну да, там не просто расслабляются, там именно уходят какие-то возможные такие многомерные зажимы, когда несколько мышц наслаиваются друг на друга и друг друга поджимают. И мы как бы высвобождаем, да. Вот для этого у нас только положение вот с этими штуками. Еще вопросы есть? Вопросов нет.